Всем салют! Пишу видео по просьбам, как говорится, подписчиков, не только подписчиков, так вопрос задавали. Попросили, как, говорит, будешь красить второй борт, запиши на запись. Вот, решил записать попозже. То есть один борт у нас уже крашеный, сейчас будем делать вот такие уже. То есть как делал, полностью все покажу. Монтаж буду, наверное, делать потом просто на скорости, все это по-быстрому, чтобы не занимало это времени много. Так что вот начнем. Сразу скажу, да, сразу сделал уже разметку. Сейчас покажу, вот она, вот это вот, видите, полосочка. Это будет вот этот. Вот это вот. Чтобы у меня одинаково оно было. Видно было одинаково. То есть я уже разметил его. То есть до сюда буду докрашивать только до этой метки. Сразу говорю, выравнивайте все неровности. Прям такие, которые даже прожилочки есть. Простой наждачка небольшая. С мелким зерном. Я уж не помню какая, но тут по номеру. Сильно мелко тоже не надо, мелко вообще практически не будет. То есть все на вот этой обшивочке, всякие сколы, старайтесь сразу заделать шпаклевкой. И потом шпаклевку полностью постарайтесь снимать до дерева, чтобы шпаклевки оставалось минимум, как можно меньше. Иначе под краской все равно шпаклевку видать. Что там лежит у вас уже не дерево, а что-то другой материал. И оно даже под краской видно, даже под черной краской видно. Видно прямо, например, вот здесь вот будет пятно целое. Из шпаклевки, когда вы покрасите, прямо видно, что структура дерева будет проглядываться. А тот раз какое-то пятнышко ровненько, наш глянцем таким получается, ложится за шпаклевочкой. То есть у нее нет структуры такой вот ярко выраженной, как у дерева. И эту разницу сразу же видно под краской. То есть это надо столько слоев наложить краски, чтобы слезалась структура дерева. Чтобы вот тогда будет, да, как на пластмассу ложиться. То есть ровненько. Только одну краску будет видно, если эта маска больно густая, она сильно будет. От кисти вот эти мазки. И то они, по идее, должны расплываться в ровную эту. Так что зашкуривайте. Лучше потратьте на это время побольше. И уже будет просто конечный результат будет лучше, естественно. Вот. Зашкурили, очистили от пыли обязательно, потому что краска, если будете не очищать, то есть останется пыль сверху, и вы будете краску, она будет комками, сгустки будут такие, тоже не айс. Так, зачищаем и я уже зачистил так, просто показать. Первое буду красить, уже вроде показывал на видео-то я. Это слоновая кость у меня, видно, нет? Вот так вот. Слоновая кость. Купил ее типа художественных магазинах, короче. Проезжал мимо, увидел. Потому что не хотел белой, чисто. Белая больно бросается в глаза, но режет. А слоновая кость, она как немножко как будто подвыгорела, скажем так, красочка. Что вот он походил уже как бы, да. Так. Буду использовать вот такую штучку, фишку. Это от мебели, как ее называют. Ну, короче, там магнит такие ходит, или защелку в мебель вставляют. Просто удобно, чтобы не из тюбика кистью макать, а сюда выливаешь какую-то часть себе и уже кистью работаешь именно вот из этой штучки, емкости. Кисточку буду использовать синтетическую. Она лучше всех не оставляет за собой, скажем так, этих рисунков. Потому что пробовал разными кисточками.
У меня есть натуральные, там коза всякая, колонок. Ну, короче, они уже немножко они более для густых уже красок. Вот. А для такой акриловой она, то есть, жидкая такая получается. Надо уже синтетикой. Лучше всего синтетика получается. Вот. Ну, основное я сказал. Ну и сейчас начну вот скотчем. Купил такой скотчик, не знаю как он. Типа какой-то латекс, прям так гладкий такой, на руку. На нем ничего не написано, так что я не помню этикетку, упаковочку тут была. Я сдернул и уже забыл и свинтил. Так что сейчас бархолоту заклеиваем. Сначала буду, да, белый, скажем так, слоновой кости, потом уже черный фон. И все. То есть сейчас заклеим бархолот и выделяем ту зону, которая будет у нас именно белая. Все, погнали. Так, вот сейчас скотчик наклеили на бархолот, а он как бы, да, лишний. Вот сейчас лишнее надо обрезать как можно ровнее. От этого, ну скажем, там черный-то подровняется, но все равно лучше сразу, чтобы было ровно. И прорезаем просто скотч по бархолоту. На видео ее не видно, потому что скотч прозрачный почти что. Сейчас попробуем приблизить. Да, ее не видно. Если только вот на этих вот перепонках. Ну ладно, все видели, что клеили. Все, начинаем красочку наносить. Краска слонового кость, как говорим уже. Крашу в 2 слоя, сразу говорю. Сначала первый слой положил, и потом заново сразу второй слой вложу. И потом на сушку поставим, там под вентилятор я уже подставил. Будем это сушить пока. Ой, его промазал. Косячки сразу пошли. Пофиг, можно сразу окрашивать. И пошла жара. Давайте отсюда начнем, что делать. Могу приблизить сразу, показать, как оно получается. Ага, о, видно будет сейчас, да? То есть берем и выкладываем. Старайтесь, чтобы
не было вот этих вот всяких вот ямочек таких вот не оставалось, то есть их промазываете. Таким макаром. Вот видите, теперь ничего нету, чисто дерево крашеное. То есть размазывайте краску лучше. Первый слой есть. Так. Сейчас наносим сразу второй. Ой, хоть глотнуть водички. Так, так. Все, погнали сразу второй кидать. Все, 2 слоя сделано. На сушку. И потом в черный цвет. Также заклеиваем белые. Или снимаем. И в черный цвет красим, и все.
Так, все подсохло, снимаем скотч. Так, едем дальше. Тут все сделали. Так. Акрил черный. Берем. И погнали все так же. Все то же самое. Та же кисть. И погнали. Начинаем сзади. Все, снимаем скотч. Красочку белую и подмазываем косяки. Вот эти вот маленькие заступы черные на белый фон. Сейчас приближу, вам покажу. Например, вот видите, какой-то ляп черненький. Сейчас светлой красочкой просто наносим и заштриховываем. Без них никак. Вот скотч все равно подлазит, скотч ровно не ложится.
все, в принципе. Эти пойдут вот такие. Поэтому тут не красил. Сейчас покажу. Вот. Сюда уже пойдет бортик этот. Ну, короче, вот этот пойдет. Вот он. Так что тут я не стал прокрашивать, чтобы окраску клей не класть. Так все, покрасили. Красавец получается. Вот такой будет. Остается только порты там отрезать. Все, ребята. Все, пишите комментарии. Все, всем пока.